Здравствуйте, купил у вас велосипед. Не устраивает меня работа вилки. То есть, а именно скорость отскока. Вот сейчас вилка стоит у нас на быстрой скорости, на зайце. Вилка работает так. Издает непонятный звук. Ставим сейчас на более медленный отскок, на черепашку. Работает почти так же, только звук более громкий. Хочу к вам привезти ее. Сам нахожусь в Краснотурьинске. Подлежит ли данный случай гарантийному ремонту? Все.